Друзья, всем привет! Subaru Forester 2022 модельного года у меня сегодня на обзоре. Соответственно, как вы помните, я люблю делать на своем канале обзор, сравнение качества сборки разных автомобилей. И сегодня у нас Subaru Forester именно японской настоящей сборки. Так давайте же мы с вами обратим на те же самые моменты внимания и посмотрим, как же делают настоящие автомобили японцы. Ну и, конечно же, разберемся, в чем китайцы лучше, в чем хуже и чему им стоит поучиться у настоящей японской школы автомобилестроения. Под капотом у Subaru Forester 2022 модельного года расположен горизонтально-оппозитный двигатель с мощностью 185 лошадиных сил. И, конечно же, он атмосферный по старой японской школе. Также, друзья, этот автомобиль агрегатируется вместе с вариатором. И действительно, он едет довольно-таки интересно, очень легко и быстро переключает скорости, практически бесшумный, но, конечно, смотря с чем сравнивать. Ну и самое главное, да, двигатель действительно атмосферный, по-настоящему звучит, объем 2,5 литра. Ну а также, друзья, давайте мы с вами посмотрим подкапотное пространство, как же здесь все устроено. Сверху дополнительная вибро-шумоизоляцию. Также капотное пространство отделяет еще один дополнительный уплотнитель для разделения моторного отсека. Конечно же, уплотнительная резинка очень хорошего качества, так как за 8000 пробега, уже точнее 9 этому автомобилю, никакого следа на внутренней части капотной крышки нету и не образовалось. Сделано все очень хорошо. Также снизу вы можете увидеть 3 форсунки омывателя. И у них разный напор. Сейчас вы можете увидеть на своем экране, как они работают. А работают они в паре с омывателем фар. Фары у нас линзованные, полностью светодиодные. И в линзе расположен и ближний, и дальний свет. И одновременно вы его можете включить. Ближний и дальний. Также автомобиль оснащается и противотуманными фарами. И действительно, на канале я выкладываю короткие видео по эксплуатации данного автомобиля. И я удивлен, как хорошо светит эта оптика в паре с противотуманками. Также мне очень сильно понравилось то, что этот автомобиль старой школы, и если вы включаете противотуманки, потом глушите двигатель, они у вас все равно будут работать. Например, китайские товарищи это так не делают. Но тут сделано таким образом, дабы помочь своему владельцу. Также по капотному пространству вы можете увидеть дополнительный уплотнитель. Кстати, точно так же я наклеил свой уплотнитель на своем автомобиле Geely Coolray китайский и действительно не прогадал. Выглядит он таким образом. И действительно больше никаких уплотнений в подкапотном пространстве, отсеке у нас нету. И, конечно же, автомобиль полноприводный, задняя подвеска многорычажная, с каждой стороны по 4 рычага. Но полный привод испытать в полном объеме я не смог, так как времени, к сожалению, у меня не хватило на тестирование данным автомобилем. Друзья, редкость, но в автомобиле установлена алюминиевая защита днища. Ну, закрываем наш капот и смотрим дальше лицевую часть автомобиля. Нижние срезы сделаны очень геометрически правильно. За все время эксплуатации клиренс 220 мм меня очень сильно спасал. И я везде проезжал и ни разу нигде зацепиться. В автомобиле нету камер кругового обзора, но есть частичный обзор. Спереди нас встречает вот такая камера. Ну, картинка, в принципе, у нее нормальная. Конечно же, китайцы, где дают нам более щедрую картинку. По периметру вы сможете увидеть справа в автомобиле также камера боковая и задняя камера, которая расположена на задней двери багажника. И действительно, 3 камер для кругового обзора в принципе достаточно хватает, но у нас есть дополнительный бонус. Датчик света выведен посередине и 2 стереокамеры, которые управляют дополнительным функционалом безопасности EyeSight, который действительно очень хорошо помогает вам в безопасности вашего автомобиля. Ну и адаптивный круиз-контроль, также установлен в этом автомобиле, работает превосходно даже на маленьких скоростях. Также я на канале все это показываю и рассказываю про данный автомобиль. По оптике автомобиль мне тоже понравился. А теперь, друзья, перейдем мы к кузову, что самое интересное. На удивление, в брошюре я нашел информацию, что есть подогрев зоны покоя
дворников, но, к сожалению, самих нитей я не обнаружил на самом стекле. Стекло, кстати, у нас AGC, японское, замечательное стекло. Вот у меня на автомобиле, на корпоративном, тоже стоит стекло AGC, 2 скола, и за 2 года оно не поползло по трещинам. Замечательное. Оно не сильно пескоструится, и я считаю, это самые эталонные стекла. А в задней части автомобиля установлены стекла Tempolex. Честно говоря, я не знаю, что это за стекла. Напишите, друзья, может быть, кто-нибудь знает, как вообще эти стекла себя ведут в эксплуатации. Затираются ли они при открытии и закрытии. Так что по обогреву я сказал, друзья, также напишите, кто знает более детально, как в зимнее время работают ее обогревы. Также вы можете увидеть площадь обдува, центральная, и секции боковые, которые расположены по бокам. Сделано тоже грамотно, и в принципе за время тестирования никаких запотеваний в автомобиле не было. И, друзья, конечно же, переходим к кузову нашего автомобиля. Мне поможет мой толщиномер Carsis. И давайте проверим лакокрасочное покрытие в данном автомобиле. 155 микрон капот, и он алюминиевый, друзья. Соответственно, можно ничего не бронировать в этом автомобиле. Лакокрасочное покрытие высокое, достаточно на нашем уровне, среди конкурентов. И, конечно же, алюминиевый капот, никаких ржавчин у вас не появится ни в коем случае. А теперь давайте посмотрим боковые крылья. 135, и он тоже алюминиевый, друзья. Ну разве это не сказка? Так, кромка крыши 150, железо, сталь. И давайте посмотрим. Дверь 145, задняя 160, задняя боковина 125, часть спойлера 140, вторая часть пластик, задняя часть крыши 140. И я могу сказать, что разбега такого нету. Эта часть у нас пластиковая. И нижняя часть багажника 140. Вы представляете, как классно красят наши друзья японцы. Наши друзья японцы. Так что в целом автомобиль действительно очень хорошо покрашен. Никаких подтеков, ничего нету в данном автомобиле. Также на передней части автомобиля вы можете увидеть сенсор бесключевого доступа. К сожалению, в этом автомобиле за такие деньги, а стоит он в максимальной комплектации Premier 5 миллионов 100 тысяч рублей. Но каждый день цены меняются, вы сами все прекрасно понимаете. А теперь, друзья, мы смотрим на обзорность данного автомобиля. Здесь есть дополнительные секции, и они нам обеспечивают более правильные слепые зоны. Также слепые зоны расположены индикаторы в этих частях зеркал. Зеркала выведены чуть ниже, чем обычно делают автопроизводители. И это правильное решение, чтобы обеспечить лучшую обзорность. И, конечно же, зона остекления очень высокая. И благодаря этому вы можете увидеть максимально прекрасно всю обстановку, которая находится вне автомобиля. И действительно, я считаю этот автомобиль очень безопасным, а также оцинковка полностью этого автомобиля внушает нам доверенности. Я считаю, ресурс этого автомобиля не ограничен. Потому что действительно бренд Subaru делает очень надежные автомобили. Мы открываем дверь, видим вот такой вот интересный салон. Настоящая кожа здесь только на руле и на рукоятке рычага коробки переключения вариатора. Руль обогревается необычно. Включаем обогрев руля. Обогревается зона хвата снизу, и вот эта часть сверху не обогревается. И давайте посмотрим дверную карту. И вы видите то, что здесь в автомобиле прикрыты пороги, и они действительно очень хорошо прикрыты. В автомобиле полностью низ сейчас у нас остался грязным, и даже пыль никакая не поступает. Напомню, в черри она все же появляется. Здесь, друзья, вот только в этой части начинает все залетать. Также мои любимые уплотнители между крылом и дверью, они сделаны из пластика. То есть никаких аэродинамических шумов и никакого, например, как в моем автомобиле, влаги здесь не будет. В моем автомобиле, напомню, стоят губки, как и делает ВАГ-группа, но я считаю, пластиковая заглушка более классный эффект. Ну, кстати, напомню, в Ларгусе это вообще здесь ничего нету, и весь аэродинамический шум идет прямо в салон. А по поводу шумоизоляции в данном автомобиле, от мотора сделано
принципе, все неплохо, но вот где-то, наверное, до уровня дверной карты шумоизоляции достаточно. Все, что выше, все-таки не хватает немножко шумоизоляции. Думаю, где-то в потолке надо сделать дополнительную шумку, так как здесь у нас еще, я бы не сказал, что это панорамная крыша, это больше люк. Но к люку мы вернемся чуть попозже. И, друзья, давайте мы посмотрим по материалам. Здесь у нас идет мягкий пластик, кожаные вставки. И обратите внимание, автоматическое подъем закрытия есть только спереди и сбоку для пассажира. Сзади у нас такой опции нету. Здесь, к сожалению, за такую сумму, да, японцы нам не додали. Вот мы опускаем стекло. Также есть защита защемления, но обратите внимание, при закрытии на 80% стекло замедляется. Для того, чтобы, если вы вдруг что-то сделаете, вы успели вытащить свои конечности. Дополнительная безопасность от японцев. Ну и, конечно же, акустическая система 8 динамиков плюс 1 сабвуфер от именитой компании Harman Kardon. Далее, друзья, сами, хоть и машина полностью оцинкованная, но двери автомобиля имеют вот такие сварные швы. Я могу сказать то, что они сделаны, может быть, не эстетично, но таких дырочек, как, допустим, в моем автомобиле, у меня тоже идет частичная сварка, там у меня есть прям вот местами стыки не проварены. Здесь все очень хорошо проварено, но, конечно же, для безопасности всегда лучше штампованные двери. Вы видите перфорированный уплотнитель с дырочками, скажем так, с отверстиями техническими, чтобы при закрытии воздух выходил из уплотнителя и никаких сложностей при закрытии двери не было. И это действительно работает, все это сделано замечательно и правильно. И снизу уплотнитель, который максимально плотно прилегает к порогу, который для вас остается всегда чистым. Давайте посмотрим заднюю карту двери и задняя дверь вообще. И забыл, конечно же, друзья, сказать то, что сами двери, у передних дверей очень большой угол открытия, и действительно даже самый большой владелец данного автомобиля с хорошим таким хозяйством в виде живота, ему будет легко садиться. По посадку чуть попозже, а мы возвращаемся к задней части двери. Опять же, повторяюсь, то, что большое остекление для всеобщей безопасности. Но, друзья, вот здесь у нас нету мягкого пластика. Здесь уже японцы начали экономить, и это не только в бренде Subaru, это во многих других японских брендах. Да и вообще, в принципе, многие производители уже тут экономят, но все равно, я считаю, в этом бюджете нельзя экономить для того, чтобы впоследствии эксплуатации у вас не было каких-то дополнительных скрипов, особенно в зимнее время, потому что мягкий пластик всегда поглощает все несостыковки твердого пластика. Ну и, конечно же, вот также здесь сделана перфорация на контур уплотнения двери, и сзади тоже у нас имеется дополнительный уплотнитель, который также прекрасно сдерживает всю влагу, грязь. Здесь мы видим пластики отверстия для вот этого направляющего, чтобы более правильно закрывалась дверь. Ну и, конечно же, дополнительная вот такая уплотнительная резинка для сдерживания всего песка и пескоструя, который летит с улиц. И это действительно самое must-have правильное решение, как во многих других автомобилях. Действительно, это очень хорошо работает. Я эту тему очень сильно люблю. Также в автомобиле есть дополнительный твердый силиконовый подкрылочек, который ограничивает летение всего пескоструя в заднюю часть автомобиля. Несмотря на вот этот скос и обилие пластика, выходить для задних пассажиров очень удобно. И никто не задевает об эту часть каркаса, даже учитывая, что он чистый, но во многих автомобилях, так как здесь нету вот этого уплотнителя, он чаще всего весь в пыли. И, конечно же, люди очень сильно пачкаются. Но из-за этого момента, кстати, вот обратите внимание, какие сварные швы здесь сзади. Ну, для японцев это считается нормой, в принципе, то, что не камильфо, не идеально сделано в плане эстетики, но, с другой стороны, сделано все правильно по технике, то, что нет никаких прослоев, нет никаких отдельных дырочек. Пусть лучше будет сварено таким образом, чем где-то, наоборот, сэкономят и не додадут, скажем так, сварки. И закрываем дверь.
да, есть стопора, также большое открытие, и закрываем дверь. Сейчас она у меня хорошо закрылась, но во время теста, наверное, из-за того, что стопора очень жесткие, дверь не всегда с первого момента закрывается, что левая, что правая. Приходится привыкать и хлопать дверью чуть сильнее. Друзья, давайте перейдем к багажному отсеку этого автомобиля. Здесь вы видите спойлер, который, если я надавлю, ничего у нас здесь не ходит, даже если мы сильно. И тактильно я слышу то, что здесь стоит дополнительный уплотнитель, который не вкапливает всю влагу, грязь. И если у вас действительно как-то со временем будет спойлер ходить, этот уплотнитель поглощает все вот эти вот искажения, поглощения, ходы пластика об металл, который находится, опять же, на вот этой части задней крышки. И задний дворник у нас большого размера. То, что я люблю, автомобили действительно заднее стекло очень большое, и особенно после китайских автомобилей ты просто ловишь кайф, когда ты смотришь в заднее стекло заднего вида. И обычно китайцы делают до половины и маленькое окошко, но здесь очень сделана большая площадь этого стекла, и мы видим полную детализацию картины сзади. Это большой плюс. Часть дворника обогревается до этой части, а потом дворник идет ниже нити обогрева. Ну, как делают, в принципе, например, даже Chery. Ну и, друзья, сравнивая с Chery Tiggo 8 Pro, я мыл машину, и на Tiggo 8 Pro, напомню, сюда проходила вода, и она выходила с другой части спойлера. То есть он был полон, грубо говоря, никакого уплотнителя там не было. Здесь же, помимо того, что сделали правильно технически, в спойлере есть вот такая выемка для того, чтобы ваш дворник не натирал спойлер. Это must-have, друзья, на самом деле. Частично задняя оптика в автомобиле сделана из лампочек накаливания, но это, в принципе, нормально. Японцы этим на самом деле не удивляют, даже китайцы на этом экономят. Вот такая выхлопная труба, ну и сам вид автомобиля сзади. Действительно, срезы мне очень понравились в данном автомобиле. И давайте мы с вами посмотрим багажник. И светодиоды для рамки камеры, рамки заднего номера. Обратите внимание, натираний от уплотнителя багажника я не вижу. Также обратите внимание, здесь сбоку идет контуруплотнитель дополнительный, чтобы, я так понимаю, никакая влага не проходила в багажный отсек. И вот здесь также стоит дополнительный уплотнитель. Интересное решение, честно говоря, в первый раз я его вижу. И, конечно же, давайте посмотрим зазор. И давайте мы с вами посмотрим зазор заднего крышки багажника. Ну, не такой большой, как у меня в автомобиле, но боюсь, что, возможно, здесь будет все-таки так же налить. И учитывая, что здесь сервопривод, зимой может он примерзать, так как будут дополнительные усилия при открытии верхней кромки багажника. Ну и если, предположим, в автомобиле не было бы сервопривода, если я дополнительно нажму на пластик, он, в принципе, сделан очень хорошо. Пистоны прикручены, все зафиксировано хорошо, и никаких натираний я не вижу в данном автомобиле. Также давайте мы с вами посмотрим, как работает защита от детей. Да, защита в данном автомобиле есть. Subaru показывает свою безопасность. И, друзья, давайте посмотрим багажное отделение. Мне очень нравится, что в багажнике полностью ровный пол. Не нужно будет дополнительно через какую-то порожек все это перекладывать. Также можно с помощью кнопки сделать в ровный пол заднее сиденье. Здесь вы можете увидеть дополнительный прикуриватель, секции для расположения пакетов, крючки. И справа то же самое. И сабвуфер. И по периметру в 4 местах есть проушины для фиксации груза. Также в автомобиле есть задние ремни безопасности. Спрятаны они вот таким образом в этой части. Ну, скажем так, нормально, пойдет. Интересное решение тоже, честно говоря, в первый раз такое вижу. Полка снимается и фиксируется с помощью вот таких вот силиконовых буферов и вот этих вот полочек.
Первый раз тоже такое вижу решение, очень необычно и интересно. Также в автомобиле есть два крючка для фиксации пакетов сверху. Не знаю, насколько это безопасно. 3 килограмма нагрузки, но тоже интересно. И сейчас вы также можете увидеть, что для задних пассажиров и водителя с пассажиром используются светодиодные лампочки, а сзади обычная галогеновая. Но направление света действительно правильное. Из-за того, что здесь расположена шторка, частично не будет видно вашего багажного отсека. Теперь перейдем мы к нише докатки. Вот такая полочка. В принципе, очень плотная. Никаких замечаний я не могу против нее сказать. Должна выдержать, в принципе, достаточно хорошую нагрузку. Дополнительный вот такой вот пенопластовый органайзер. И мы видим докатку. Резина Bridgestone в автомобиле 18 диаметра. И докатка у нас тоже, слава богу, Bridgestone, а не какой-то китайский ноунейм бренд. И также в автомобиле я не вижу, точнее вижу отсутствие дополнительной шумоизоляции багажника. Ну вот, друзья, да, с шумоизоляцией все-таки нужно тут что-то подработать, потому что местами ее не хватает. Для задних пассажиров мы можем увидеть дополнительный подлокотник с двумя подстаканниками. Здесь очень мягкий подлокотник, на нем действительно можно даже поспать, если кому-то уж настолько это захочется сделать. Также есть вот такие вот липучки для крепления ISOFIX. Ну и то, что я говорил, сюда вот можно дополнительно разместить часть ремня, чтобы он не... чтобы его куда-то деть. Я обычно люблю более фиксаторы. Ну и, честно говоря, багажничек по сравнению, допустим, с Kia Sorento Prime здесь поменьше. И вот такой вот дополнительный тоннель безопасности, деформации при ДТП и вот такие дополнительные шторки в эко-коже для задних пассажиров. Здесь нету никакой экономии, как, например, в Kia, и оно размещается на двух сиденьях. И, конечно же, дополнительно расположен задний обдув для двух пассажиров, два USB-порта с зарядкой на 2,1 ампер и подогрев задних сидений. Ну и кожа, конечно, выглядит в принципе хорошего качества. По запаху чем-то напоминает черри. Ну, частично, смотрите. По поводу строчки можно сказать, что действительно строчка замечательная. Фактура просто сделана отлично. Но местами можно увидеть вот такие заломы на именно перфорированной части. То есть тут более грубая кожа, она более износостойкая, а вот здесь, где перфорация, будет сильный излом. Либо вот здесь мы можем видеть, как уже местами частично появились вот такие вот морщины. Хотя пробег совсем маленький в автомобиле. Давайте мы замерим с вами. Ух ты, ё-моё, это рекорд. 110 микрон в задней части, 125 микрон в автомобиле. Задняя арка. И вот здесь, где китайцы любят экономить. Ну да, в принципе, 56 микрон. Здесь, в принципе, достаточно обычный показатель. Вот дверь у меня сразу опять не открылась, не закрылась. И смотрим спереди. Давайте мы посмотрим вот тут. 93 микрона с этой части. 89. И вот здесь. Прокрашено очень даже хорошо. Но 25 микрон. С ума сойти. И, друзья, конечно же, в автомобиле есть память сидений. Но она необычная, а с приключениями. Есть, можно запомнить в двух положениях. То есть для двоих водителей. Если вам не хватает двоих водителей, вы можете настроить через Face ID. В этой части бортовика находится дополнительный сенсор Face ID. Вы с помощью дополнительного рычажка управления заходите в настройки и программируете свое лицо для того, чтобы автомобиль вас опознал. По сидению могу сказать, что посадка очень хорошая. В автомобиле сидеть очень удобно, но не хватает поясничного упора. Видите, здесь есть регулировки, их достаточно хватает. Длина подушки неплохая, ее достаточно для высокого-невысокого владельца. Но
вот поясничного упора мне не хватает, потому что даже в моем автомобиле его нету, но благодаря конструктиву сидения в моем автомобиле у меня спина не болит. Здесь же, к сожалению, после 100 километров уже поясница начинает ныть. Конечно, в автомобиле вы можете увидеть очень хорошую шумоизоляцию подкапотного пространства и основным кузовом. И давайте сейчас мы с вами посмотрим, как обстоят дела каркаса сиденья. Автомобиль азиатский, и по идее должен быть какой-то налет ржавчины, но его действительно нету. Все очень сделано хорошо и качественно. Ну и, конечно же, даже здесь никакого намека на ржавчину. А такое решение крепления коврика я вижу впервые. Идет фиксатор на сам кузов. Подголовники имеют ход, можно сделать их повыше, либо можно их отрегулировать по наклону. Очень удобно сделано. Также вот так выглядит ключ у автомобиля. И действительно, к сожалению, в автомобиле нету дистанционного запуска, есть только кнопка открытия багажника, открытия автомобиля на значок, логотип Subaru, закрытие. И, к сожалению, при закрытии автомобиля автоматически не закрывается люк, и так как нету полностью автоматического закрытия задних стекол, стекла у вас не закроются. Это, конечно же, небольшое неудобство по сравнению с китайскими автомобилями. Даже есть, но здесь дополнительный пыльник, бонус и плюс к этому автомобилю. И даже вот здесь установлен дополнительный скребок для того, чтобы не летела вся эта грязь. Вот идет уплотнитель, как вы можете увидеть с этой стороны. И этот пыльник как раз защищает от проникновения между двух дверей всех этих моментов от пескоструя. И, друзья, давайте обратим внимание на зазоры. В автомобиле очень они ровные, симметричные, самое главное. И, конечно же, вот эти части сделаны не из пленки, как делает, например, компания Cherry, а потом все это гниет со временем, честно говоря. Здесь стоят именно пластиковые накладки, которые придают нам дополнительного уверенности в этом кузове. И вот, кстати, да, вот мы видим, понятно, почему они сделали этот уплотнитель, так как все-таки зазор большой, они решили его скрыть с помощью этого уплотнителя. Потому что действительно, даже здесь идет очень сильный зазор, и, скорее всего, при боковом ветре, я думаю, здесь было бы сильный вой от ветра. Здесь в автомобиле очень похожий зазор, как в Exit VX, но он опять же симметричный. Здесь все сделано так же. И вот эта часть, она, как я уже сказал, пластиковая. По дверям все понятно, двери симметричные. И вот здесь тоже зазор чуть больше, с двух сторон, это для них норма. И как раз то, что я сказал, вот здесь у меня палец заходит, и отсюда все летит как раз в ту часть, контур уплотнителя. Давайте мы с вами посмотрим. Вот, да, зимой отсюда будут лететь все эти реагенты в наш любимый автомобиль. Но все равно японцы более чем защитили свой автомобиль от всяких каких-то действий извне. Ну и, конечно же, друзья, капот. Симметрия капота идеальная с одной стороны и с другой. Никаких претензий здесь у меня нету. Откроем люк. Что самое интересное, как вы можете увидеть, люк открывается только в таком положении. Режима проветривания нету. Есть дополнительная шторка, чтобы сохранить механизм люка и не вся дрянь не летела в ту часть, где находится механизм. И вы видите сами салазки этого люка. Они алюминиевые, они прочные. Я в своем автомобиле, так как у меня пластиковый каркас люка, уже успел поменять часть панорамной крыши, а именно каркас, где расположены вот эти направляющие. И вы сейчас можете также увидеть, как японцы хорошо делают этот каркас и дополнительно используют хорошую смазку. То, что используют китайцы, например, Geely, допустим, в моем автомобиле, она очень жидкая. Здесь уже идет более вязкая смазка, более правильный лубрикант для того, чтобы
продлить срок службы данного агрегата. Но из-за люка в этом автомобиле заднее пространство для задних пассажиров очень сильно страдает. Если я спереди сижу, у меня никаких проблем здесь нету, но так как здесь идет вот такой скошенный конструктив, сзади высоким пассажирам будет немного сложновато. Там я уже упираюсь головой. Мой рост 2 метра. Также солнцезащитные козырьки имеют дополнительные боковые шторки от бокового солнца. Так, уже тут идет обычная галогеновая лампочка для макияжного зеркальца, дополнительный отчетчик, бортовой свет светодиодный, все как полагается. Даже ручка страха для водителя есть, либо, как называется еще, инвалидная ручка. Ну и теперь, друзья, можно посмотреть сам автомобиль. Сейчас вы, кстати, увидели в темноте то, что идет матовое покрытие, антибликовое, то есть в темное и в светлое солнечное время никаких проблем нету с отображением яркости. Он очень яркий, насыщенный цвет, либо можно сделать очень темный, смотря как вы хотите использовать данный свет. Так как здесь стоит еще датчик освещения, он работает максимально адекватно, так же как и работает датчик дождя. Все так же я показал в коротких серии роликов на своем канале. Но вот мое разочарование. Обычный рычаг для переключения для затемнения заднего зеркала заднего вида. Мы можем увидеть подрулевые лепестки, автосвет, как я уже ранее сказал, и вот такую приборную панель. Она обычная, действительно, но в ней все, что нужно, все есть. Также все ассистенты дублируются еще вот на дополнительный этот монитор, либо на главный монитор. Что мне понравилось в мультимедиа: 8 дюймов, отклик хороший. Кстати, тут пластик царапающий, поэтому, друзья владельцы, лучше все-таки сохранить вот эти два глянцевых элемента, наклеить пленочку, не повредит, потому что уже есть царапины на самом деле в этом автомобиле. И очень крутая вещь, это, конечно же, Android Auto, Apple CarPlay. Ну, настроек, конечно, не хватает по сравнению с китайскими автомобилями, но тут мне очень понравилась такая вещь: обогрев заднего стекла непрерывно. Вы представляете, как кайфно можно активировать эту функцию? Вы отключаете обогрев заднего стекла, и зимой он у вас будет сам автоматически продолжать работать. Его не нужно будет включать постоянно. Вот я на своем автомобиле постоянно вручную сам это включаю, мне это бесит. Здесь действительно сделано очень круто. Бардачок имеет микролифт, и также есть лампочка накаливания. Сейчас она выключена. Здесь я включу ближний свет, либо габариты, то она включится. В автоматическом режиме она не будет гореть, так как датчик света тут очень хороший, и в светлое время суток он не работает. Также вы можете увидеть, вот в таком положении я сижу. Посадка капитанская, очень отличная обзорность в автомобиле. И зоны дворников я не вижу. То есть вот как в Blu-ray, допустим, либо на всех китайцев, правый дворник со стороны водителя всегда поднят выше. Это аж прям бесит и глаза ломает для перфекционистов. Здесь все сделано очень хорошо. Ну и, конечно же, система, я показал тоже, как работает на своем канале: адаптивный круиз-контроль, Face ID, контроль за усталостью. Автомобиль постоянно говорит, что вы устали, вы передохните. И, конечно же, дополнительные усилия при торможении. Если вы применяете экстренное торможение, автомобиль помогает вам затормозить дополнительным усилием. Обогрев руля находится под рулем справа. И это обычные переключатели для настройки. Удобно расположены, они тактильно ощутимы, что справа, что слева. И ими пользоваться очень удобно. Непривычно использовать круиз-контроль справа, обычно он расположен слева, но можно всегда привыкнуть. А так в целом очень удобно, по посадке классно, здесь все мягонько, и скрипов на самом деле нет. Вот смотрите, берем зеркало, ничего не скрипит, в отличие от Черри. Даже сюда нажимаем, ничего нет. Ну и, конечно же, вариатор. Камера заднего вида. Ну, она не сравнится с китайскими братьями, конечно же. Камера сбоку, справа. И режим спереди и сбоку, справа. На самом деле этого достаточно, чтобы уверенно управлять автомобилем в городе.
И вот этот наша любимая High-Low, а именно обогрев двухступенчатый для водителя и пассажира. К сожалению, вентиляции нету, есть автохолд. Ну и, конечно же, центральный бокс без обдува, но с дополнительным органайзером и прикуривателем. Два подстаканника без охлаждения и ниша без беспроводной зарядки. И, кстати, один из плюсов — это расположение температурного датчика и двухзонный климат-контроль, при котором климатическая установка работает очень адекватно, в отличие от китайских братьев в компании Geely в зимнее время. Ну что же, друзья, я вам показал замечательное азиатское исполнение сборки данного автомобиля Subaru Forester 2022 года. Да, действительно, мне этот автомобиль очень запал по сборке. Да, местами здесь что-то по комплектации выше, чем у многих автомобилей, особенно если здесь стоит электрика, а именно, допустим, адаптив, он работает как надо. И, к сожалению, да, местами здесь есть нотки экономии, но китайцы экономят в этом плане намного больше, и, конечно же, их автомобили стоят намного дешевле. Но я считаю, что именно китайцам есть смысл смотреть в сторону японцев, а именно бренда Subaru, чтобы набираться опыту. Просто-напросто набираться опыту и создавать более качественные автомобили, особенно по кузову. Потому что этот автомобиль, я уверен, по своему ресурсу обгонит, наверное, 3 поколения китайцев, так как китайцы до сих пор не могут приучить свои заводы цинковать полностью автомобили. Но Subaru на этом уже собаку съела, и действительно автомобиль получился очень здоровским, очень динамичным и действительно с хорошим полным приводом и качеством сборки, а именно качеством японской сборки, и это действительно дефицит в наше время. Но, друзья, спасибо вам большое за просмотр этого ролика. Всегда рад для вас показать отличные автомобили. Ну и, конечно же, не очень. Но этот автомобиль действительно стоит вашего внимания. Обратите внимание, если вы выбираете, например, и сравниваете с Exit VX. Да, автомобиль будет больше, но все же Subaru — это бренд, который уже сформированный и сделал себе свою популярность, и уже гарант японского качества автомобилестроения. Всегда с вами я, Дмитрий Илюхин, друзья. До скорых встреч, берегите себя, любите своих близких, всем мира над головой и всем удачи. Пока, друзья.